Очень тяжелый, то ребенок выпал из окна пятилетний, и в результате чего скончался, то еще какие-то события. По этому ребенку открыто уголовное производство, связанное с умышленным убийством. Мы пока не можем делать выводов о том, что маленький ребенок годовал ползая во дворе, мог сам попасть в летний туалет и там утонул. Вот Поэтому на сегодняшний день ведется следствие и, безусловно, этого ребенка очень жалко. Насколько мне известно, по сути, мать трое детей в семье, мать жила за счет пособия на этих детей. Вот, и я не могу сказать, что там благополучная семья, но сам факт, который произошел, я думаю, пока ставить точку Поэтому на сегодняшний день подразделением еще идет уголовное дело. Я думаю, что мы немножко позже уже свои выводы скажем о результатах расследования. Слушайте.